Скажіть, будь ласка, дійсно активізувалися там бойовики, чи це якась така, це, ну, це вброс, як то кажуть? Алло, здравствуйте. Так, так. Мене Женя називають. Прошу. Ну, как для, для всех, для, для всего общества. У меня просто такой. Получается, по ситуації там, я только що виходив на связь, звонил, ситуация контролированная. Но активизировались уже двое суток, очень жестко лупят именно по объекту и по окраинам, по э, нашим э, подразделениям. Алло. Да-да, я, я, я вас уважно слухаю. Вот. Э -э, активизировалась, я так понял, э -э, помощь, помощь э -э, Русликовская, э -э, войска, которые пришли из России с тяжелой артиллерией, они активизировались и начинают очень жестко Работать, хотя разрушить полностью, я не знаю. Вот, вот так. И, и момент, какой у них идет. Они э, поставили свою артиллерию, я не знаю, там, тяжелую, в тех районах, где живут люди, населенные, ну, населенных районах, в новых, в новых, угу. населенных районах Донецка. И мы туда стреляем по одной простой причине, вы сами знаете, что мы не стреляем по населенным районам. Я не користуюся тим там моментом, що люди там живуть, і вони можуть спокійно провети дом оттуда, там політики, щоб ми не відрізали пам'яті. О, вот так это вот пусть отак. Марсел. до вас таке запитання. Тут інформація э, ходить в мережею. Я розумію, що навряд чи вона достовірна, але э, пишуть, що, мовляв, 79-ка просить підкріплення. Э, ну, підкріплення – це это... подразделения. Вы сами знаете, уже давно говорили, 90% и правый сектор там, в принципе, все работают. Если нужна будет помощь, то мы готовы туда вылететь и оказать, ответить пехоту, оказать помощь силовую нашим парням. Но так как пока ситуация контролирована, они все просто стоят на вежды. А вот монеты, которые в там мне тоже звонили да, Кто-то где-то дает слабину, э, просит там какой-то поддержки помощи, но это может кто-то позвонит лично по телефону кому-то скажет. Э, что я часто только что выходил именно туда, э, на командование, которое руководит обороной аэропорта. Вот, вот эту ситуацию я вам и рассказываю, то, что они мне сказали. Если надо будет э, усиление, то поедем сразу тебя усилять. Там довольно много наших войск роботу. Поки не стоит. Но руку держим на путь. Зрозуміло. І ще таке питання. Вчора е в Донець зайшла чергова колена, колона російської техніки. Зокрема, там і 120-мм гаубиці завезли. Е і, по-моєму, і про танки мова йшла. Чи знають в аеропорті про це і чи готуються до ймовірних обстрілів з важкою артилерією? Все, ми, ми все знаємо, Все знаємо, що у нас не тільки працюють силові структури, ну, спеціальні структури, які повністю видят, наблюдають, смотрят і отсикаються. Вся інформація не доводиться, тому що людям знати не надо, допустим, як, сколько чого було уничтожено. На данном этапе. Вся Эта информация будет потом. Но действительно очень много техники заходят из России и уже не стесняют. И есть еще такой момент, что э, те плюски под названием ополчеты там, э, они неконтролируемые и русские войска немножечко тоже уничтожают. Получается, они воюют и сами, и с теми. Зрозуміло, я вам дуже дякую за те, що ви робите. Я вам дуже дякую за те, що ви є. Я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час для того, щоб пояснити нам, людям, які навряд чи самі б розібралися в тому всьому, що відбувається насправді в Донецьку. Ще раз дуже дякую. Позивний маршал Кіборг-Донецького аеропорту, боєць 79-ї окремої аеромобільної бригади, щойно був у нас телефоном.